Вчера ночью мне прислали. Это выписка из системы распознавания лиц, сделанная по моей фотографии. Да, здесь 80 страниц совпадений. Ни один из них не оказался мной. Более того, в списке есть также женщины. Проект московской мэрии под названием «Безопасный город» превращает столицу в киберпанковый мегаполис с тотальной видеослежкой, где камерами оборудованы каждая улица, двор и подъезд. Сейчас за жителями Москвы следят более 170 тысяч камер, и их количество постоянно растет. Такую же систему активно запускают в других городах. В Питере, в Ростове-на-Дону, во Владивостоке, Петрозаводске и так далее, по всей стране. В Москве камеры начали оборудовать системой распознавания лиц. Ее уже успешно протестировали, так было задержано больше сотни человек. На все это только в 2019 году в бюджете заложено не менее 7,5 миллиардов рублей. Безопасный город часто сравнивают с тотальной китайской слежкой, только в России доступ к камерам может получить любой. Доступ к муниципальным камерам продают в чатах и на форумах, рядом с краденными кредитками и слитыми базами данных. Только в отличие от них, доступ к камерам продают не хакеры, а силовики и чиновники. За несколько тысяч рублей можно купить доступ к прямому эфиру и архиву камеры за 5 дней. Цена логин-пароля с полным доступом к системе от 30 тысяч рублей. Я связал сразу с несколькими людьми, которые продают доступ к системе «Безопасный город». А у некоторых из них даже есть целый штаб из нескольких сотрудников, которые работают в полиции и сливают им этот доступ к камеры или справки с системой распознавания лиц. Продавцы дают покупателю прямую ссылку на трансляцию и архив камеры. Двое моих источников, один из сферы IT, а второй из МВД, рассказали, что таким образом полицейские обмениваются информацией с камер друг с другом. Я сперва даже не поверил, мне показалось, что тут должны быть обязательно какие-то еще меры защиты. Может быть, это какая-то ошибка. Но потом я нашел на сайте Единого центра хранения данных, который является провайдером всей этой системы видеонаблюдения, обучающее видео, в котором полицейских учат копировать ссылки на видео, чтобы давать их коллегам. Обмен возможен в том числе с пользователями, не имеющими доступа к порталу. Со стороны кажется, что это просто вопиющая дыра в системе. Особенно на фоне того, что чиновники и представители ДИТ на всех своих публичных страницах пишут, что доступ к камерам строго регламентирован, производится только по паролям и только для авторизованных сотрудников мэрии или полиции, или коммунальщиков. Сперва я подумал, что проблемы безопасного города заканчиваются на неправильном доступе к камерам. В конце концов, это всего лишь камеры, они и так находятся в общественных местах. Но оказалось, что также можно купить распечатки из текущей версии алгоритма распознавания лиц. Мы попытались узнать технические подробности распознавания лиц в Москве и нашли прошлогодний госконтракт. Согласно этому документу, система должна хранить не менее 20 миллионов биометрических индексов в течение 30 дней. Это совпадает со словами дилеров, которые продают выгрузку данных за месяц. Также в системе есть возможность подключать внешние базы данных, например, базу уголовного розыска МВД. Как оказалось, в эту систему сотрудники полиции также могут просто загрузить фото. Естественно, мы решили попробовать. Я отправил дилеру свою фотографию, а в ответ он прислал файл с результатами поиска. Система выдала 238 возможных совпадений по 140 камерам. Пишется, что точность была 67%, но меня ни на одной из этих фотографий нет. Кроме того, все фотографии протеганы словами «свой» или «чужой». Выяснилось, что так система определяет вероятность того, что человек живет по этому адресу. «Свой» значит, что он появляется здесь часто и, скорее всего, живет в доме, а «чужой» значит, что он здесь, скорее всего, в первый раз. При этом, несмотря на то, что мы не можем показать эти фотографии, по ним видно, что система выбрала реально похожих на меня людей. Встречаются люди с такими же морщинами, с такой же формой носа. То есть как-то это работает. Такая подборка фотографий могла появиться только при помощи алгоритма, подключенного к городской системе видеонаблюдения. Чтобы убедиться, что документ не фейковый, мы сверили коды камер с данными из открытого реестра, и эти индикаторы совпали. Можно сказать, что результат немного неудовлетворительный, но этому есть возможное объяснение. Еще в конце октября руководство МВД заявляло, что сейчас система распознавания лиц работает всего по 3000 камер в Москве. И скорее всего, это результаты из ограниченного числа камер. Возможно, если бы их было больше, то меня бы система поймала, например, у меня перед домом, и можно было бы меня вычислить, но пока что нет.
Впрочем, уже в ближайшее время чиновники хотят ввести эту систему практически на всех камерах в Москве. За архитектуру системы видеонаблюдения в Москве отвечает компания Netris, но какой именно алгоритм она использует, неизвестно. В тестах распознавания лиц участвует около десятка компаний, при этом только одна из них делает это за деньги – NTech Lab. Это компания-разработчик алгоритма FindFace. При помощи FindFace пользователи Двача искали профили порноактрис из России ВКонтакте, а расследователи из Bellingcat находили российских военных с Донбасса. Далеко не все форумы, на которых можно купить доступ к камерам, блокируются Роскомнадзором. Хотя в идеале именно эта служба должна защищать граждан от неправомерной полицейской слежки. В России до сих пор нет независимого регулирующего органа, который бы защищал наши с вами персональные данные. То, чем занимается Роскомнадзор, абсолютно не похоже на реальную работу по защите данных. Это, скорее всего, какая-то ширма, которая может штрафовать только компании за неправильное уведомление Роскомнадзора о начале обработки персональных данных. И, естественно, у Роскомнадзора нет никаких полномочий для того, чтобы войти в кабинет ФСБ, МВД и проверить, кто и как обрабатывает данные, не нарушает ли он закон. Это большая проблема нашей российской действительности. Из стран постсоветского союза Грузия все-таки сделала самый большой шаг в части защиты данных. В Грузии создан действительно независимый регулятор, который имеет право осуществлять контроль не только за частными акторами и компаниями, но также и за государственными органами и силовым блоком. И что самое главное, у них есть функция органа дознания, когда они могут прийти с проверкой в полицию и в случае обнаружения нарушений возбудить уголовное дело против сотрудника, который нарушает законодательство о персональных данных. Сейчас Роскомсвобода борется за введение временного моратория на систему распознавания лиц. Как в Калифорнии, где чиновникам нельзя пользоваться этой технологией до 2022 года. То есть до тех пор, пока для распознавания лиц не будет составлено четкого законодательного регламента. В рамках этой кампании мы требуем судебного либо законодательного введения моратория на использование технологии распознавания лиц, по крайней мере до тех пор, пока не будут проведены все необходимые социологические и юридические исследования и не будут приняты хотя бы минимальные гарантии от злоупотребления и утечек данных. Я думаю, что мы все привыкли, что за нами онлайн постоянно следят. Эти камеры строят мост между онлайном и офлайном. И если до этого у нас с вами было право на анонимность, то есть мы не обязаны были ходить по улице с табличкой, на которой будет написано наша фамилия, имя, отчество, то с внедрением этих камер мы теряем свое право на анонимность. В таких случаях, естественно, человек может дважды подумать перед тем, как идет на акцию протеста, идет куда-то, и, соответственно, его перемещение по городу станет достоянием не только силовых органов, но и любого лица, который не пожалеет денег где-то в Даркнете или либо на Савеловском вокзале, сможет получить полную информацию по перемещению гражданина и тем самым получив всю информацию о том, где человек работает, к какой любовнице он ходит, где он живет. И, несомненно, это нарушает права на частную жизнь, которые гарантированы нашим законом. Здесь должно было быть интервью с представителями Департамента информационных технологий, но они отказались от такой записи. Поэтому мы отправили наши запросы в письменном виде в МВД, в Мосгортелеком и так далее. Но никто из этих министерств так и не смог предоставить нам хоть сколько-нибудь конкретных ответов. А еще, пока мы делали этот репортаж, нас немного заставили понервничать юристы. По их словам, выпуск этого видео может повлечь за собой юридические последствия. Нас могут засудить по 272 статье, то есть статье о неправомерном доступе к информации. Это при том, что в базах судебных решений нам не удалось найти ни одного приговора полицейскому или чиновнику, который бы сливал доступ к камерам безопасного города на черном рынке. То есть получается, что мы, рассказывая об этой проблеме, теоретически подвергаем себя большему риску, чем полицейские, которые участвуют в этом незаконном обороте данных. Уязвимость системы безопасности, которая позволяет копировать ссылки на камеры, как нам удалось установить, существует как минимум с 2016 года. А система распознавания лиц только-только заработала, и то в тестовом режиме, но уже утекла на черный рынок. Камеры видеонаблюдения и, возможно, даже система распознавания лиц объективно нужны полицейским для расследования преступлений. Но сейчас совершенно очевидно, что
Эта система недостаточно безопасна, она не защищает конфиденциальность граждан. Эти данные любой полицейский может слить без суда или каких-то разрешений на черный рынок. Их ничто не контролирует. Проблема не в каких-то конкретных сотрудниках, а в самой системе, которая не предотвращает слив данных. Эта ситуация представляет угрозу не только для безопасности обычных граждан, но и для госбезопасности. Можно очень легко представить, как какой-нибудь иностранный агент заказывает такую выписку из системы распознавания лиц на агентов ФСБ. Исправить эту ситуацию в силах чиновников, но пока что они даже не могут ответить нам на наши вопросы. Тем временем, совсем недавно руководство МВД заявило, что в будущем они планируют установить систему распознавания лиц в каждом российском городе. Это значит, что в перспективе точно такой же досье, как я заказал на себя, можно будет заказать на каждого жителя России.